что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Или что мне делать, чтобы творить или явить дела Божьи? Евангелие от Иоанна, 6 глава. Евангелие от Иоанна, 6 глава. 28-29 стихи. 28 и 29 стихи. Если у кого язва желудка, положите руку на себя, Господь прикасается к вам. 28 стих говорит: итак, сказали ему, что нам делать, чтобы творить дела Божьи. Это есть люди, которые горели за Бога. Ревностные люди. Ученики, которые были с Иисусом уже 3 года. Они видели, как Он творит чудеса и знамения. Они видели, как Он исцелял людей. Они видели, как Он, помогал людям. И их взяла ревность. И они тоже захотели знать тайну жизни Иисуса. Если Иисус может это делать, и Он учит нас, что мы тоже можем это делать. Если Иисус говорит, что дела, которые Он делает, или делал, и мы будем делать, то это вопрос просит себя. То есть напрашивается на то, что действительно, если мы можем то же самое делать, что же нам делать, чтобы творить то же самое дела? Что нам делать? Я думаю, что есть тоже некоторые люди, братья и сестры, которые уже следуют за Господом какое-то время, и вы видите, как Бог исцеляет людей в этой церкви. Вы видите, как Бог проявляет свою силу, может быть, через пастора. И у вас тоже ревность как-то взяла вас в какой-то роде. И вы тоже чувствуете, я бы тоже хотел. Что мне тоже делать, чтобы Бог меня вот так использовал. Правда? То есть я тоже много раз читал это место Писания и думаю, но Иисус же не ответил на этот вопрос. Я много раз читал всю жизнь, я думаю, Иисус же не отвечает на этот вопрос. Но, недавно Бог мне сказал, нет, Он ответил. Есть ответ там. Аминь. И 29 стих, именно там есть ответ. 29 стих, Иисус сказал им в ответ, именно в ответ. Есть ответ там. Надо только посмотреть и видеть. Есть ответ там. Иисус сказал им в ответ: вот дела Божьи, чтобы вы веровали в того, кого Он послал. Вот дела Божьи, чтобы вы уверовали в того, кого Он послал. Видите, они формировали этот вопрос по-другому. Они говорят, что нам делать, чтобы творить дела Божьи? А Иисус отвечает им. Наверное, они ожидали такой ответ. Во-первых, простите, соромные. Это первый шаг. Шаг 2. Знаете, вам надо молиться по 10 часов в сутки. 5 часов в сутки. 3. Еще что-то. Дальше. Там 1 пункт, 3. Но Иисус ответил им вообще, не так, как они ожидали. И они, наверное, тоже подумали, как я, наверное, что Иисус не ответил на их вопрос. И мы думаем, Иисус не ответил на этот вопрос. Как это веровали? Мы же уже верующие Иисус, понимаешь? Если бы мы не были верующими, мы бы не следовали за тобою. Но мы же уже верующие, вроде. Мы же уже уверовали в тебе. Действительно, они уже были верующие. Они уже уверовали в Иисуса Христа. Они уже уверовали в Сына Божьего, который Он послал в землю. Но это был ответ Иисуса. У него нету и не было другого ответа. Это мой ответ, дорогие. Это мой ответ, возлюбленные. Чтобы делать дела Божьи. Если вы задаете себе этот вопрос, я хочу вам сказать, что вы задаете легитимный вопрос. Вы задаете как раз правильный, хороший вопрос, но нужный вопрос. Вы задаете вопрос, который действительно Бог приветствует и небо приветствует. Что мне делать, чтобы делать дела Божьи? Это вопрос
человека, который уже познал Бога. Это вопрос человека, который уже получил ответ какую-то от Бога. Это есть вопрос человека, который имеет ревность по делу Божьему. Это есть вопрос человека, который благодарный, который имеет благодарное сердце. Это есть ответ ученика. Это не есть ответ просто человека, который хотел столько прийти, самому получить благословение и сказать: бай-бай, Иисус, ты меня исцелил. Я был прокаженным, ты меня исцелил. Ну что, зачем ты еще меня зовешь? Зачем мне еще к тебе прийти-то? Я уже здоров, бай-бай. Это не такой человек. Человек, который задает такой вопрос, это человек, который благодарный на самом деле. Это человек, который действительно хочет стать учеником Иисуса. Это вопрос человека, который хочет следовать за Богом. Как хотелось бы, чтобы вся наша церковь начала задавать этот вопрос Богу. И себе тоже, и пастору. Что мне делать, чтобы творить дела Божьи? Это хороший вопрос. Это вопрос ревностный, жаждущий сердец. И я бы хотел, чтобы мы все задавали себе этот вопрос. Что мне делать, чтобы творить дела Божьи? Желаем ли мы вообще творить дела Божьи? Желаем ли мы вообще в чем-то угодить Бога? Желаем ли мы вообще состояться как верующими? Или довольно для нас просто быть исцеленным и сидеть в церкви, или сидеть вообще дома? Или довольно для нас просто быть освобожденным? Вот я раньше курил, я больше не курю, аминь. Я хожу в церковь по воскресеньям, аминь. От такого человека мало пользы миру. От такого человека мало чего ожидать. Такой человек уносится ветром, к сожалению. Уносится ветром. Такой человек уходит, и никто не знал, что кто там был на его месте. Никто не вспоминает, что он был или нет. Но благодарное сердце, люди, которые хотят творить волю Божью для их жизни, они состоятся. Следы их остаются в истории. Они ставят для себя памятники. Потому что только когда мы задаем тебе такой вопрос, я смогу выяснить, где мое призвание-то. Я должен быть проповедником. Или наоборот, финансистом. Может быть, я не должен быть проповедником, я должен просто спонсировать дела Божьи. Я должен быть евангелистом или учителем. Я должен быть пастором или просто человек, который делает свое дело и на своих работах, на своих предприятиях тоже другим распространяет благовествует. Какое мое призвание? Врач или учитель? Какое мое призвание? Это тогда, когда мы приходим к Богу, мы просим, каким образом Господь ты избрал, чтобы я прославить Твое имя. Видите, Бог дал каждому человеку талант или какой-то дар, чтобы мы через этот талант, через этот дар могли прославить Его имя. Многие из нас думаем, что мы имеем талант от Бога и способность от Бога только лишь, чтобы нам получить пропитание, чтобы выжить, чтобы не умереть от голода. Или чтобы иметь какой-то статус в жизни. Хорошо, ты будешь работать, у тебя есть уже пропитание, у тебя уже есть статус в жизни. Ты заработал какой-то престиж или что-то. Ну что дальше? Ну что дальше? Все? Ну что дальше? Поэтому есть призвание. Ты должен знать, что это мое призвание от Бога. Я это делаю, и через это призвание я прославляю моего Творца. Через это дар, через это талант, через это призвание я прославляю того, кто мне дал этот талант, того, кто мне дал эту способность. Вот для чего мы живем. Вот откуда жизнь становится вкусной, интересной. Я живу, чтобы доказать, что у меня есть дар от Бога на жизнь. И я этот дар использую, чтобы прославить своего Творца. Вы понимаете меня, да? И поэтому эти люди задали именно конкретно, корректный, легитимный вопрос. Они задали правильный вопрос. Что нам делать, чтобы прославить Бога? Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Вообще, где дела Божьи для меня? И здесь Иисус дал им общий ответ. Он говорит, что, слушайте, дела Божьи, это только в одном заключается. Простое дело. Дела Божьи есть веровать
Сына Божьего, который Господь послал в мир. Иисус дал им обобщенный ответ. И это есть ответ на их просьбу на самом деле. Иисус на самом деле дал ответ. И этот ответ, это ответ, который, универсальный такой ответ. Обобщенный ответ для всех. Дела Божьи, чтобы творить дела Божьи, Иисус говорит, веровать надо. Слушайте, что нам делать, чтобы делать дела Божьи? Верить. Вот ответ. Вера. Не просто вера в том, что я знал, что Иисус умер за меня, но уже веруем в Него. На какой вере Иисус говорит? Бог Иисус еще сейчас говорит, если Он знает, что эти люди уже веруют в Него, если Он знает, что эти люди уже спасены, если Он знает, что эти люди уже Его ученики, то речь не идет о первичной вере, когда мы пришли к Богу. Мы уже имеем веру, мы уже веруем в Иисуса. Но Он говорит, чтобы не просто спастись, нужна вера. Конечно, через веру мы спасены, благодатью мы спасены через веру. То есть мы спасены через веру. Также мы получили спасение через веру. Это хорошо. Но вера не нужна просто для спасения. Вера не нужна просто, чтобы прийти в Царство Божие. И вера, именно вера и необходима, чтобы творить дела Божьи тоже. Если вы будете верить, Иисус сам уже раньше ответил на этот вопрос. Он говорит, что верующему все возможно. Он говорит, если вы будете верить, не будет ничего невозможного для вас. Не будет ничего невозможного для вас. Люди возмущались, они сказали, Иисус, кому же это возможно? Он говорит, что Богу все возможно. Но не только Богу все возможно. Верующему все возможно. Верующему все возможно. Какая задача ты ставишь перед собой сегодня? Бог говорит тебе с неба. Верующему все возможно. Какая проблема стоит перед тобой сегодня? Бог говорит тебе. Верующему все возможно. Какое твое призвание? Чтобы исполнить твое призвание, либо это евангелист или пророк, либо это, финансист или учитель, либо это врач или, или уборщица. Но если ты знаешь, что это мое призвание, и ты хочешь исполнить призвание, ты не исполнишь это призвание, ты не угодишь Богу, ты не будешь творить дела Божьи без веры. Без веры ты не шагнешь делай в духовном мире. Без веры нет успеха ни одному человеку. Без убежденности, вера в Бога, что я верю в Его Слово ко мне. Евангелие от Иоанна, 1 глава, 1 по 3 стихи. Там написано, что в начале было Слово. И Слово было у Бога. И это Слово было Бог. То есть он говорит, что веруйте в Сына Божьего, который Он послал. То есть Слово Божье, это то Слово, которое было с Иисусом. Аминь. Веруйте в Слово Божье. Веруйте в того, кого Бог послал. Что Бог послал к нам? Написано, Он послал свое Слово. И Его Слово ходило между тьмою и тьма. Его Слово стало свет. И тьма не могла объять Его. Он ходил, это Слово ходило между тьмой и землей. И тьма не может объять. Если ты будешь веровать в этого Слова, Сына Божьего, посланного Сына Божьего, тьма мира сего не сможет тебя объять. Тьма не будет иметь силу над тобою. Тьма не может иметь влияние. Никакая тьма, никакое страшное дело, никакое адское дело не сможет потушить твою веру. Никакое дело дьявола не сможет остановить тебя. Ты будешь иметь победу в этом мире. То есть, если ты имеешь веру, никто тебя не остановит. Вера даст вам победу. Аминь. Вера даст вам победу. Вера тебе даст победу в жизни. Вера даст тебе победу. Аминь. Аминь. Вера. Это есть Слово. Он говорит, Сына Божьего, который Бог послал в мир. Это Сын было Слово. Слово, которое было у Бога. Слово, которое было с Богом. И это Слово стало плоть. Это Слово стало Сына Божьего, который Он послал в мир. Так что Бог послал в мир? Слово. Это просто Слово стало плоть. Когда это Слово вошло в плоть, мы назвали Его Сына Божьего. Что мы должны верить, что мы должны делать, чтобы делать дела Божьи? Веровать всякое Слово Божье.
Если к тебе пришло Слово Божие о том, что ты станешь ученым, возьми это Слово Божие и говоришь, да, я стою на это Слово. Я стою на это Слово. Бог есть начало, Бог есть конец, Бог меня проведет до этого успеха. Аминь. Если ты получил Слово от Господа, что ты будешь бизнесменом, возьми это Слово и скажи, я верю этому Слову, потому что написано, что торговля Египта, богатство Египта и торговля египтян придут ко мне. Я верю это Слово, я буду делать дело Божие, я буду толкнуть дело Божие вперед, я буду продвигать финансам дело Божие. Написано, ибо это македонская церковь, в вашей нищете Бог дал вам благодать, чтобы поддерживать материально дело Божие. Никогда никто не вспоминает меня. Вы вспомнили меня, вы поддерживали меня, и это ради вас. Это ради других, которые должны получить. Есть благодать даяния, есть благодать поддержать дело Божие. Чем мы это должны делать? Это помазание, это я должен просто уверовать в это. Я верю в это. Я осуществлю свое призвание. Я угожу Бога. Я прославлю Бога. Я имею призвание от Бога. Это мое. Я верю в Его Слово для этого. То есть Слово, вера в Слово Божие тебе поднимет до любой вершины. Аминь. Симпсон или кто это? Кто из лампу сделал? Симпсон, да? Эдисон, да. Эдисон, когда у него спросили, потому что он пробовал 1000 раз, 1000 раз, 1000 раз, 999 раз, у него не получилось. Только на 1000 раз у него получилось. И у него спросили удач, почему вы терпели столько удач? Почему вы терпели столько неудач, вернее? Почему у вас не получилось такое долгое время? А он говорит, никто вам сказал, что я терпел неудачи. Я не терпел неудачи. Я только выяснял для себя, как не нужно было делать. Как не нужно делать. Он говорит, что но вера в том, что у меня получится, он был верующим человеком. Вера, что у меня получится это, она содерживала меня. Она содерживала меня. Она мне протолкнула дальше. Вера, что у меня получится. Вера, что у меня получится. Аминь. Вера в том, что у меня получится. Когда Бог мне было 19 лет, я мечтал стать доктором философии, потому что у меня старший брат, который погиб, был доктором философии. И мы все семьи хотели стать учеными, потому что очень было больно, что мы потеряли наши старших, когда нас были маленькими. Но мне было 19 лет, я поступил в первый курс университета. И я видел сон, Бог мне дал мое призвание. И тут 3 дня подряд Бог мне рассказывает, я вижу себя вот так, энергично так, что я проповедую. А к тому времени я еще ни разу не читал проповедь за всю свою жизнь. Ни разу не читал ни одну проповедь. Я даже не свидетельствовал на домашней группе. Я даже новообращенный, я был верующим всего лишь полгода. Нет, я 1 раз только свидетельствовал в церкви. Я даже не был служителем вообще, ни группы подарка, ни просто нигде. Но я видел это, что Бог мне это говорит делать. И вы знаете, что я сказал? Я сразу сказал, Боже мой, это никогда не получится. Я вообще не могу. Я всегда смотрю на проповедников и говорю, какие они умные. Как они могут так говорить 30 минут, не останавливаясь, и у них слова не заканчиваются? Откуда он несет словарный запас? Откуда они знают, что сказать следующее-то? Они же не лекцию читают. Боже мой, примитивные мышления. Но я так думал. Еще Бог некоторые вещи говорил, серьезные вещи. Я говорю, точно это не обо мне. Я слишком молод, Господь. И Бог мне тогда открыл, он просто сказал, открой свою Библию. Я открыл, и я попал туда. Я даже это не делаю, он просто мне открыл это место. Иеремия 1 глава. Откройте, пожалуйста, Иеремия 1 главу. Читаю с 5 стиха.
No, с 4 стиха. И bila ко мне слово Господне, это то, что я читал сразу. Бог мне просто это открыл. Прежде, нежели я образовал тебя в чреве, я познал тебя. И прежде, нежели ты вышел из утробы, я осветил тебя. Пророком для народов поставил тебя. А я сказал: о Господи Боже, я не умею говорить. Вот я точно так говорил. Я говорю: Господи, я не умею говорить. Ибо я еще молод. Я говорю, мне только 19 лет. А он тогда говорит многие вещи. Я говорю, никогда это не будет. И оказывается, что это все есть в Библии. И он мне это дал читать. И 7 стих. Но Господь сказал мне: не говори, я молод. Ибо ко всем, кому пошлю я тебя, пойдешь. И все, что повелю тебе, скажешь. Не бойся их, ибо я с тобой, чтобы избавлять тебя, сказал Господь. И простер Господь руку свою, и коснулся уст моих. И сказал мне Господь, я просто это читал, он мне не коснулся уст, но я понял, о чем речь. Коснулся уст моих, и сказал мне Господь, вот, я вложил слова мои в уста твои. Смотри, я поставил тебя в этот день над народами и царствами, чтобы искоренять и разорять, губить и разрушать, заседать и насаждать. Господь исцеляет зубы там, будто исцелены во имя Иисуса. Послушайте, что когда этот Иеремия говорит: я не могу, Господь, я слишком молод, я не умею говорить. Бог делает только одно дело. Положи его слово в его уста. Это все, что надо, чтобы творить дела Божьи. Это все, что надо, чтобы творить дела Божьи. Если вы задавали себе такой вопрос, что мне делать, чтобы творить дела Божьи, найди слово от Бога, ищи слово от Бога. Он говорит, дела Божьи – это уверовать в слово Его. Дела Божьи – это взять Его слово. Все, что Он говорит, все, что написано в Библии, все, что ты читаешь в Библии, это дела Божьи. Если ты будешь веровать в Его слово, ты будешь делать Его дела. Потому что, допустим, если я читаю Библию, и там написано десятину давай. Потому что я уверовал в Его слово, я начну давать десятину. Если я читаю Слово Божье, там написано не проклинай, чтобы не быть проклятым. Я начинаю держать язык за зубами. Неужели нельзя проклинать? Я начну делать соответственно того, что я уверовал. Видите, творить дела Божьи – это верить в Его Слово. Верить в Его Слово. Если я знаю, что Слово Божье говорит, я есть храм Бога живого, он говорит, что поэтому я не курю, поэтому я не колюсь, я не пью и так далее. Потому что мой дом, Бог живет в моем доме. Бог живет в моем плоти. Поэтому я не блужу, я не... Почему? Потому что Бог живет в этом теле. Я уберегаю это тело для Бога. Бог живет здесь, я не хочу осквернить это дело. Вот, я делаю дела Божьи. Почему? Потому что я уверовал в это слово. Я делаю дела Божьи, когда Бог говорит, идите, рассказывайте, проповедуйте до конца мира. Я веровал в это слово, поэтому иду и проповедую. Когда Господь говорит, что видите ли вы нуждающиеся, вносите бремена друг друга. Я веровал в это слово, поэтому я иду и помогаю людям. То есть, то, что нужно, чтобы делать дела Божьи, это уверовать в Его слово. Слово Господа. Всякое слово, которое ты читаешь в Библию, знаешь, что это так. Всякое слово, любое слово, которое ты читаешь в Библию, просто знаешь, что это так, и это будет так. Аминь. Допустим, Исайя 32 глава, по-моему, 17 стих, там написано, что дела праведности есть мир. Это значит, если я буду вести себя праведно, я буду жить праведно, значит, у меня будет мир. Я уверовал в это слово, поэтому я это делаю, и сразу я делаю сразу автоматически, у меня получается результат его. Написано, что действие правды есть покой и безопасность. Ага, значит, я уверовал в это слово, и я начну творить правду, я начну делать по правде, и у меня безопасность и покой. Если написано, что не приблизится к тебе никакое зло, поэтому я могу стоять, как эта сестра, когда ее отец насиловал, закрыли ее рот,
Она знала, что ее не смогут изнасиловать, потому что она ходит к Богу, она знает, что такое Бог. Написано, что не приблизится к тебе никакое зло. Зло не приблизится, а они уже взяли ее изнасиловать. Она сказала, внутри себя она помолилась на языках. И говорит, во имя Иисуса. Он говорит, что? Говорит, во имя Иисуса, выйди отсюда. Говорит, понял. И побежал. Потому что власть есть. Аминь. Она уверовала в это слово. Он говорит, понял. Она уверовала в это слово. И поэтому творит дело Божие. Аминь. Вот, они, наверное, думали, что нам делать, чтобы исцелять больных, чтобы, открыть глаза слепых. Очень просто. Веровать в Слово Божие. Иисус говорит в Евангелии от Иоанна 14 глава 12 стих, что, верующий в меня, уверовать, просто веруй. Дела, которые я делал, буду сам делать, просто уверуй так. Иди, возложи руку, все. Иди, и автоматически, как ты уверовал, просто иди. Вера это тебя побудит к действию. Вера это произведет действие в тебя. И это действие будет уже дело Божье автоматически. Аминь. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна 14 главу. Допустим, когда я начал проповедовать, я так долго боялся молиться за людей. Я долго сомневался. А если я молюсь, ничего не будет. А если я помолюсь, это человек умрет вообще. Действительно так и случилось. Боже мой. Бог не побудил, это мы еще жили в Беларуси. Бог нас побудил попуститься. И я сказал своим ребятам, надо поститься. Мы взяли пост на 3 дня, только в воде. И на 3-й день, оказывается, что это было от Бога. Я просто имел это побуждение. Я говорю, давай помолимся. И на 3-й день мы пошли молиться за людей. К нам прибежали какие-то молодежь. Братья, надо пойти помолиться. Мы слышали, что в Синии надо пойти. Надо пойти, надо. Что нам делать, чтобы делать дело Божие? Уверовать, что написано, возложите руки на ба, не будет здоровья. Это не моя проблема. Я уверовал в это слово. Написано, уверуй в слово его. Уверуй посланное вам. Что послано нам? Слово с неба послано нам. Уверуй в это. И эта вера побуждает действие. И мы пошли. Оказывается, там было две больные. Одна женщина и другой мужчина. Они оба были больными раком. А мужчине сказали, что он еще может прожить полгода. А от женщины рассказали вообще. Говорят, что уже все, она должна была умереть. 2 дня назад. Или 2 дня остается. Мы пошли сначала к мужчине. Мы помолились за него, и он не встал. Он не встал. Его ноги стали как бетон. Как бетон. То есть, как холодный. И он еще живой, но без чувств, как дерево. И он не встал. И он умер. Через пару месяцев. Через год. Но в тот же самый день мы пошли молиться за эту женщину, которая вообще уже должна была умирать через 2 дня. У нее уже не было внутренних органов. Профессоры приезжали с Америки, из Австрии, с аппаратурами, говорили, что бесполезно делать ее операцию. У нее уже нет внутренних органов. Все уже, она была зеленая, то есть. Она уже не ходила, не кушала уже 40 дней. Даже ее родственники уже закрыли ее в комнате. Они были верующими, 50. Но страшно было смотреть на нее. Она уже была, они даже уже не заходили в эту комнату. Все. Они уже прощались. Только воды ставили утром, с утра и все, уходили. Так страшно было смотреть. Ты входишь в комнату, вон такой страшный. Но когда мы пришли туда, мы сказали, что этот человек, мы молились за него, он не встал, но это не наша проблема. Бог говорит, что возложите руку на больного, он будет здоров. Если мы верим в этом, пускай он тоже верит в это. Мы просто идем и молимся, за всех. И мы пошли туда к этой женщине. Иисус говорит, верующие, возложите руку на дела, которые я делал. Мы помолились за нее. И я почувствовал в духе, что мы должны начинать танцевать.
Ani sie bile Afrikaanse, ani umeite tadela. Edela. E ani se na jale besa aparature swoi mirukabe. Na jale tansevat. No, to što udivila na через 10 minut когда мы открыли глаза. Эта женщина, которая не могла уже встать вообще полгода, у нее только кожа стала как вода, как здесь. Мы видели, что она уже стала и начала танцевать с нами. Я смотрю вокруг, может быть, кто-то есть здесь из Беларуси. Потому что она, вот, приезжал недавно Руфус. И Руфус говорит, что он ее видел в Беларуси. Она обожает меня как Бог. Она африканка, просто полюбила так с того дня. Ей было 42 года. Это было 9 лет тому назад. И она сейчас, она была вообще никакая тогда. Она сейчас большеват. Она живет и она выдала свою дочку замуж. Сына женила. Сейчас они рассказывают эту историю повсюду. А другой раз мы поехали в какое-то село, я даже не знал, какое село там. Уже говорили, отказались уже от другую женщину. Что на смерть, все. Нас повезли туда. Я даже сам уже забил, потому что много таких сел. Но я уже был здесь на Украине, и сюда приехали к нам, говорят, что вы помните, вы поехали в какое-то село. Молились за какое-то я говорю, я не знаю. Я не помню. От меня уже отказали, рак печени. Вот я сейчас жива. Дела Божьи. Исцелять больных и спасать это самое. Как это делать? Это не наша проблема. Написано, уверуй. Дела Божьи очень просто. Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Вера. Уверуй слово Его. Он так сказал, что будет, значит будет. Какая моя проблема? Это не моя проблема. Эта вера должна толкнуть тебя к делу. Но видите, они сказали, что нам делать, чтобы творить дела Божьи. Видите, они хотели дела делать. Они ожидали что-то, чтобы он сказал им, что нам делать. Какой-то, допустим, пойдем к священнику с барана принести или что-нибудь. Или, ходи каждый день сюда-сюда, иди. Не. Бог, это не дела творить дела Божьи. Что нам делать? Они хотят что-то делать. Мы привыкли что-то делать. Нет? Вера. Евреям 11:6. Ибо без веры угодить Богу невозможно. Что ты хочешь? Ты хочешь делать дела Божьи? Что тебе надо для этого? Возьми слово, уверуй в это слово. Я вам уже сказал о человеке, которого киллеры взяли за городом, побили его в пустыне, то есть в лесу. И сказали, нам заплатили уничтожить тебя. Он говорит им, вы не можете. Потому что я верю, я хочу отдать эти деньги, у меня нет способности, я работаю, я даю вам по-минимуму, вы не можете, потому что Бог во мне. Моя жизнь в Боге. Написано, чтобы я не боялся пули, летающей днем. Стрелы, летающие днем. Не убоится стрелы, летающие днем. Не убоится. Это Слово Божье. Что нам делать, чтобы делать дела Божьи? Почему Иисуса окружили Иисуса? И написано, что Он прошел мимо них, посреди них. Они не могли его, они не знали, куда Он исчез. Они не могли догнать его. Потому что Он уверовал, что вы не прикоснетесь ко мне. И они взяли пистолет, чтобы стрелять, и вода пошла оттуда. Как это вода? Они убежали, бросили и все. Вода пошла оттуда с пистолета. Вода! Откуда вода? Они убежали. Потому что он уверовал в слово. Какое чудо, какое дело мы хотим делать для Бога? Что это за дело? Уверуй в слово, которое относится к этой ситуации. Написано, ты не умрешь, ты будешь жить и славить Господа. Очень много, каждый день мы слушаем такое свидетельство, что врачи сказали, что все, у меня рак, у меня все, у меня опухоль. И мы стоим на слово, нет, я верующий, Бог меня исцелит. Я не умру, я буду жить и славить Господа. Я не умру, я буду жить. Я не умру, я верю в это слово. И ты начинаешь видеть, что дело Божье творится. Чудо Божье начинает проявляться. Чудо Божье начинает проявляться.
Написано, спасется ты и весь дом твой. Мой муж одной женщины, она хотела прийти сюда и бензином взять, чтобы вокруг этого здания, чтобы все, когда мы еще были в Довженко. Бензин, он пришел с бензином, чтобы облить нас все и сжечь нас живыми. Он говорит, это Sunday, я его убью. Он взял у меня жену. Он думал, что я его жену. Он говорит, вы там прыгаете на друг друга, но шам. Вы собираете. Да, это было в Довженко. И он взял бензин, чтобы сжечь. И он пришел на собрание. Нам повезло, что собрание уже началось. Он говорит, что они делают? Они танцуют. Ага, я пойму его сегодня. Я собственно рушу, я ее поймаю. Но когда они начнут прыгать, они уже начали прыгать. Ага. Когда до моей жены дойдут, я тогда натворю свое. Да. Я не знал ничего. Я дожду до конца. Когда они начнут, я начал проповедовать. Вот, наверное, после проповеди они начнут прыгать на друг друга. Но пока он слышал проповедь, он оставил там его цилиндр, или как это, канистра. И когда он не знал, когда он сам уже пришел спереди покаяться. И сам рассказывал. Это дело Божье, мы рассказываем. Но зачем, как нам верить в это? Просто верить в Слово Божье. Он говорит, что я даю вам власть на змей, на скорпионов и на всякую вражью силу, и ничто не повредит вам. И ничто не повредит вам. И кто-то скажет вам, откуда у вас такое чудо, откуда у тебя такая способность? Нету никакой способности, нету ничего. Просто веровав в Слово, того, то, что послано нам с неба. Это того, то, что послано нам с неба. Это тот, который послан нас с неба. Слово его послано нас с неба. В прошлый четверг кто-то свидетельствовал, что машина ездила 2 раза в микроавтобус над ребенком, наверное, 4-летний или какой-то 5-летний ребенок, 3-летний ребенок. 2 раза автобус едет на ноге ребенка. Вот каждый день ситуацию показывают. 1 раз только машина, даже не автобус, даже иногда Запорожье бывает, люди вообще умирают насмерть. Кости вообще разбиваются. Но написано, что не закрушится кости твои. Он говорит, что не закрушится кости твои, и детей твои спасу. Это что написано 49 глава, 49, по-моему, глава, не 49, но где написано, ну. Да, 49 глава Исаия. Что я не дам кости сокрушиться, и детей твои спасу. Бог спасет детей, Саши, и он не даст кости нашим сокрушиться. И дети, родители верующие, стали молиться. Нет, мы не берем это. Мы не соглашаемся в этом. Что они делали? Уверовали снова. И они увидели дела Господня. Они увидели дела Господня. Не будет и все. Не будет и все. Не будет и все. Что нам делать, чтобы видеть дела, чтобы творить дела Господня? Что нам делать? Нам не надо искать в Иерусалим, нам не надо искать на небеса, нам не надо искать в делах, нам не надо искать там. Уверовать того, кого Бог послал. Что Он нам послал? Слово, которое стало плоть. Слово, которое стало плоть. И мы его назвали Сына Божьего. Поэтому он говорит, уверуйте в Сына. Уверуйте в того, кого Бог послал. В Слово. Возьми его Слово. Стань на это. Не будет все. Я верю Богу, что будет не как мне сказано. Они взяли 27 глава Деяния апостолов. Корабокрушение уже все. Они уже постили 7 дней, ничего не кушали, чтобы их вес стало меньше, чтобы они не тонули в лодке. 7 дней ничего не кушали. Это не помогло. Они взяли все свои имущества, все свои багажи, они выбросили из лодки море. Чтобы только не тонула. И все равно тонула. Они уже сказали, все, мы собираемся для смерти. Он говорит, нет! Я вам говорю, как посланник Бога,
что я верю Господу Богу. Будет мне, как мне сказано. Будет мне, как мне сказано. Никто не умрет. Специалисты пришли. Специалисты говорят, нет, мы знаем, что там написано, там должно быть жить такой. Он говорит, все, пускай специалисты говорят. Кому ты веришь? Специалистам или слову Господу? Он говорит, я верю то, что мне сказано. Это есть слово Господа. И это слово выдержало их, и они не утонули. И Бог спас их. Аминь. Что это дело Божье? Что мне надо, что нам надо, чтобы творить дело Божье? Веровать того, кого Бог послал. Здесь? Бог меня призывает построить церковь. Но я только с Грузии приехал. И там, потому что нападение было на нас, гонение, и они сказали, все церкви, харизматические, пятидесятнические, они говорят, мы закрываем все наши церкви, все, закрываемся. И будем только по домашним группам собираться. Я говорю, почему? Я говорю, послушайте, Бог меня послал на Украину. Я темной кожи. Я не негр. Я темнокожий. Я африканец. У меня нету никакого шанса успеха на Украине или в Беларуси или где угодно. У меня нету шанса. Если бы в Англии, я бы сказал, может быть там получится. Потому что половина населения в Лондоне темнокожие. 50%. Иностранцы. Я говорю, поэтому я не, но в Украине не будет успеха своего. Но это же Бог делает. Уверуй в слово его. Может быть, ты переживаешь, как я сделаю дело Божие, он же мне дает. А если я вам скажу то, что Бог нам говорит делать, то, что Бог мне говорит делать, то задание, которое Он дает нам, вы упадете в уморок. Я просто вам не скажу ради слабодушных. Если я скажу вам то задание, которое Бог мне дает, не на Украине только, а по всему миру, вы будете говорить, что я, наверное, уже не нормальный. Потому что, когда мы начали нашу церковь Победы была около 2 лет, и уже было 700 человек. Но я говорю, у нас церковь будет 1000 человек. Потому что Бог там сказал нам. Поэтому, если вы думаете, что Бог дает вам какое-то бремя, и вы думаете, как это исполнится? Я начинал церковь и уволился с телевидения. До того я проповедовал по телевизору. Теперь я приезжаю в трехкомнатной квартире в общежитие. И за одну комнату в общежитии я уже не мог платить. Мне пришлось жить с 2-3 братьями в комнате. Потому что у меня не было ничем. И мне надо еще арендовать зал. Надо еще аппаратуру, надо церковь строить. А я самому не могу кушать. Но если будем стоять на Слове Божьем, это оправдает нас, это поднимет нас, это сделает свое дело. Я уже не живу в общежитии. Я уже не живу в кровати, ленинской кровати, нет. Слово Божье оправдает вас. Слово Божье поднимет вас. Какое вам видение Бог дает? Какое дело Бог поручает вас? Какое призвание Он дает вам? Поверьте Его Слову. И таким образом вы делаете дело Божье. Что нам делать, чтобы творить дело Божье? Что нам делать, чтобы творить дело Божье? Если Бог, если вы верите Богу, если Бог сказал, что вы будете международным музыкантом или певцем, вы станьте. Вы станьте во имя Иисуса. Вы станьте международным поклонником именем Иисуса. Если Бог сказал, что вы будете пастором в другой стране, миссионером с Украины, кто будет финансировать? Откуда мне попасть туда? Кто будет оплачивать? Я не знаю, но верь Слову Господу. Скажи, что Бог сказал, Бог исполнит твое слово. Если Господь сказал, что ты будешь финансировать Евангелие, у тебя будет бизнес, который будет миллионы приносить на Евангелие, а у тебя вообще цеха нету, тем более фирмы, у тебя вообще регистрации, ничего нету. О, верь Слову Господу, стань на слове и скажи, я верю Богу, будет не, как сказано мне, будет не, как сказано мне.
Исайя, 7 глава, 9 стих. Написано, если вы не утвердились, это потому что вы не уверовали. Если вы не утвердились, потому что вы не уверовали. Чтобы утвердиться, надо только уверовать. Чтобы утвердиться, надо только уверовать. Чтобы утвердиться, надо только уверовать. Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Что нам делать, чтобы творить дела Божьи? Братья и сестры, дела Божьи доступны каждому из нас. Мы все будем творить дела Божьи. Не надо Гарвард закончить. Не надо Оксфорд закончить. Не надо Кембридж закончить. Не надо БМГУ закончить. Не надо Шевченко закончить. Надо просто верить дела Божьему. В Слову Божьему надо верить. Верить Слову Божьему. Что будет не как не сказано. Будет не как не сказано. Не важно, кого ты знаешь. Не важно, кого ты не знаешь. Не важно, сколько связей у тебя есть в высоких местах. Не важно, сколько у тебя нет связи. Бог приведет, когда надо. Бог приведет людей. Бог приведет стресс. Бог поднимет тебя. Стань на слове. И скажи, я верю в Слову, и я иду делаю. Потому что вера без дел мертва. Я верю, и я иду, верю и делаю, что будет не как Бог сказал. Аминь. Давайте станем, скажи, Господь, я буду творить Твое дело. Я существую Твое призвание моей жизни. Я состоюсь в этой жизни. Я состоюсь в этой жизни. Я состоюсь в этой жизни. Я состоюсь. Скажите Господу свое призвание. И скажите ему, Господи, я верю в Тебя. Я верю в Тебя, Ты это сделай. Я верю в Твое Слово. Я верю в Твое призвание. Я верю в Ту ответственность, которую Ты мне даешь. Давайте поговорим с Богом. Провозглашайте ваше сведения. Провозглашайте вашу веру. Декларируйте то, что вы скажете, Он сделает. И Он сделает вам. Я построю церковь Божью. Я изменю мое поколение для Бога. Я приведу Украину к покаянию. Каждый город услышит о славе Божьей. Слава Божья покроет Украину, как вода покрывает землю. Я верю в это. Я стою на Божьем Слове. Я наступаю назад. Я не сомневаюсь. О, Бог сделает то, что Он сказал, Он сделает. Бог сделает то, что Он мне обещал. Моя церковь будет расти. Будет тысячная церковь. 2000 церковь. Будет миллионы церковь. Моя работа поднимется. Мой бизнес будет благополучно. Я верю в то, что мне сказано. Я верю в то, что мне сказано. Я верю в то, что мне сказано. Бог поможет мне. Он это сделает. Он поднимет голову мою. Он помажет мою голову елеем. Он даст мне способность. Он даст мне укрепление. Поговорите с Богом. Поговорите с Богом. Призовите Его имя. И скажите, Господь, я буду делать Твое дело. Я буду творить Твое дело. Я буду творить Твое дело, Господь. Я буду творить Твое дело. Я осуществлю Твое призвание. Я сделаю то, к чему я призван. Я состоюсь в этой жизни. Поговорите с Ним. Молитесь за свою семью также. За своих детей. Утвердите свою веру в Слове. Мы верим в Тебя, Господь. Господь, именем Иисуса. Мы стоим не на своих опытах. Мы стоим не на своих переживаниях. Мы стоим не на своих способностях. Но мы стоим, мой Бог, на Слове Твоем, которое непоколебимо навсегда. И я молюсь, Господь, что пока мы стоим, Господь, Ты осуществи Твое дело и будешь творить Твое дело через нас во имя Иисуса Христа. Мы не усомнимся в Тебе, Господь. Мы не будем усомниться в Тебе. Мы не усомниться в Твоей верности. Мы верим, что будет, как сказано нам. Мы верим, что будет, как сказано нам. Будет нам, как сказано нам. Господь, мы держимся за Тобою. Без веры угодить Тебе невозможно. Мы говорим, мой Бог, мы верим в Тебя. Мы верим в Тебя, Господь. Мы стоим на вере. Мы стоим на вере. Мы идем по вере, Господь.
Осуществи Твою волю в нашей жизни. Осуществи Твои дела в нашей жизни. Господь, мы будем творить Твои дела через веру в Твое Слово. Мы будем творить дела Твои через веру в Сына Божьего. Спасибо, что верой Ты спас нас. Верой Ты оправдаешь нас. Верой Ты нашел нас. Верой, Господь, мы осуществим Твое призвание и сделаем Твое дело. Во имя Иисуса Христа. Дай каждому силу, Господь, дай каждому способность держаться за Тобою, не поколебиться в Твоем Слове и увидеть свои чудеса. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: дайте Богу славу. Братья и сестры, все, что дьявол пытается говорить вам на ваш адрес, так говорит Господь согласно Исайя 7:7, что вы умрете от голода, что ты умрешь в твоей болезни, что у тебя ничего не получится в жизни, что не выйдет у тебя, написано, не сбудется и не состоится. Все, что дьявол говорит в твой адрес, Бог говорит, не сбудется планы дьявола, не состоятся его намерения во имя Иисуса Христа. Мы благодарим Тебя, Господь. Мы славим Твое имя. Что мы будем творить Твои дела. Давайте скажем вместе: Господь, я ни в малом не сомневаюсь, что Ты будешь творить дела, что я буду творить Твои дела. Я буду творить дела Божьи. В моем поколении. Я не пропаду. Я не буду оставлен назад. Я буду творить дела Божьи. В моем поколении. Я прославлю моего Творца. Своим талантом я прославляю Бога. Своей способностью я прославлю Бога. Я осуществлю свое призвание. Господь сделает свое дело через меня. Я верю в Сына Божьего. Я верю в Его Слово. О, Господь поможет мне. Господь поднимет меня. И я стану победителем в этом роде. Во имя Иисуса. Я буду торжествовать над всякими обстоятельствами. Господь поднимет голову мою. Он помажет голову моей елеем. Именем Иисуса я создаюсь во славу Господа Бога. Слава Тебе, Господь. Амен. Дайте аплодисменты Богу.